ни о ком не говори дурно, и не стремись слушать того, кто говорит дурно. Если же будешь слушать, то будешь причастен к греху злословящего. Веря ему, ты будешь подобен ему, потому что поверил злословящему на брата твоего. Гибельно злословие. Это дух беспокойный, который никогда не находится в мире, но всегда живет в несогласии. Удерживайся от него и всегда имей мир с братом твоим. Облекись благопристойностью, в которой нет ничего оскорбительного, но все ровно и приятно.